И всем привет, ребята! Вы на канале Марк Про, и сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Это хоррор игра, и мы, в общем, вот в этой клетке сидим. Мы с этого места должны сбежать, но и все чука-чука-чупи. Опа. Смотрите, первое у нас уже есть. Давайте посмотрим, что тут еще у нас имеется. Так, все, у нас больше ничего нет. Ну и давайте для образа, чтобы этот маньяк нас больше не поймал, закроем эти штуки. Так, понятно. Так, у нас отмычка. Сюда? Нет. Куда? Дыра. Подожди. Какой я умный. Так, ладно, побежали. Что случилось? Что случилось? Так, ладно. Сваливаем, просто сваливаем. Ни на что не смотрим. Я ничего не знаю. Стоп, а мы закрыли? А мы закрыли? Да, фух, повезло. Там мы закрыли. И по сути нас не должны уже спалить. Верно все? Все я верно сделал, да? Собака. Тс. А ну заткнись. Я эту игру немножечко поиграл, как бы из-за этого я вот это вот конец чики-пуки прошел. Но дальше это что за херня, я не знаю. А что ты там смотришь? Тут ничего нет. А там ничего нет. Что-то здесь не так. Тут все так. Слушай, дед, проваливай. Это моя зона, это моя территория, и все мое, ты понял? Дай, иди. На прощание. Так. А куда мы это должны поставить? Бля, как они придумали тут. Пипец. Ключ, это самое главное закрыть. А может быть от этой двери? Давайте посмотрим. Так. Нет? Блин, жалко. Давайте сюда пойдем. А что это? Зачем? Мы электричество будем отключать? Да, это. Что это было? Что это было? Он идет сюда. Ну нет. О, я что-то нашел. Закрываем. Блин. Быстрее. Я не знаю, что я успел, что я не успел. Мне кажется, я что-то не сделал не так. Почему-то. Мы закрыли там? Самое это главное. Мы это закрыли? Он идет туда посмотреть, бля. Да, мы закрыли. Какие мы гении, просто мы закрыли. Я же знаю эту игру как... Ой, звоночка. Я же знаю эту игру как все мои 5 пальцев. Все, пошел. А это... щиток? Давайте посмотрим. А что мы сделали? Подождите. Мы звонок вырубили. Все. Пока, спасибо. Так, ну тут, мне кажется, больше ничего не будет, а? Мусорка. Она говорит, отличное место, чтобы спрятаться, но мы пока что это место ценить не будем ни за что, потому что мы даже не знаем, что там. А стул можно взять? Подожди. У нас там света нет, мы не пойдем туда, потому что там могут быть капканы. Это... А я этого не замечал. Тут, блин, капкан был. Так, ладно, пошел. А что не так? Не залезли? Опа, вот и лампочка наша пришла. Та-ля-ля. Все, до этот момент все, я уже не знаю дальше. Ну лампа это для этого. Знаешь, что я как? А что будет, если я встану?
А вот я вижу, куда мне. Куда мне. Все идеально. Теперь выходим отсюда. Так, самое главное, стул поставить, чтобы потом не бегать за ним. Все, сейчас мы врубаем свет. Опа! Фу, ой. Я не буду больше встать, я понял. О! Ну, а что он делает там, интересно? А, мы не можем разглядеть, блин. Жалко. Что тут делать? Я могу? Не, не могу это открыть. Сразу это открою. Ключ и записка. Как же мне бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот негодяй не нашел их. Это точно тут не зря стоит. Кажется, этот маленький негодяй я, кажется. Потому что знаете почему? Потому что кто это может быть, скорее всего? Ну кто? Это я. Я же негодяй, по сути. Так, собака, не лай, не ляй. Снова этот тупой капкан прямо тут было. Я на нее чуть не наступил. Пожалуйста, хоть бы... Ага, сади! Идеально. Так, тут у нас что есть? Тут что? Смотрите. Что-то странно. Давайте рассмотрим все хорошенечко. Чё? А может быть, ты лучше бы это не ел? Блин, я не хочу. Откуда они тут появляются? А я могу что-то взять? Не понял. Не понял. Ладно. Ну как я вижу, ничего пока что нет. Так, ладно, ок. Еще скажите, тут что-то есть. Это печь. Да, мы двери. А может быть, посмотрите. Подождите, у меня появилась кое-какая логика. Четыре, 1, 2. Куда это вести? Какой я гений вообще? Где тут все? А я чуть на этот капкан долбанный не наступил. Я бы вам потом после этого бы дал, если бы я туда наступил. Ага. Дал, ушел. Да. Так, сразу выключаем. Вот это делаем, а то мало ли что, сейчас какой-то шум произойдет, этот дед к нам придет. Сюда? Сюда. А какой у нас там был? Блин, я реально не помню что-то. 4, 1, 2. Я просто очень все помню хорошо. И эта ручка у нас от той двери, в которой мы шкаф красный не смогли открыть. Да, все правильно. Вопросительный знак. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбок.
Кто-нибудь объяснит, что это за херня? Я не знаю, что происходит. Я не знаю, что говорить. Давайте просто откроем. Убирай! Это реально так надо было сделать. Так, быстро, быстро. Быстро пошел, быстро пошел. Блин, а я закрыл? Я не знаю. Да, я закрыл. Ой, господи, Бобин. Объясните мне, пожалуйста, что сейчас происходило. Это сумасшествие какое-то было. Да, все правильно, правильно. Иди именно туда. На тебя тут нечего больше смотреть. Колбаса? А нахрена я колбасу съел? Какой я дебил! Дебил! О, господи, ну... Я не помню, это первый или второй, по-моему. Бля! Я не мог больше ничего сделать. Это как бы на приколе я это просто создал. Атомичка. Ну извини, дед, я ту колбасу съел. Ну не надо ее прямо в холодильник не класть. Ну ты же знаешь, какой съедобен. Так. Эту полку мы больше не открываем, потому что эта полка больше не может быть. Кто посмел так сделать? Да все. Вот я так и знала, что не надо было это делать. И все. Погнался ли там что-то было? Нет. Очень жаль, как говорил мой старинный друг. А мы оттуда что вообще взяли? Мы взяли это, оторвали, опрокинули еще одну херню. Так, записка. Пусто. Пусто. Что-то странно, он даже... Знаете, что он так вот открыл и сразу о еде подумал. Именно о еде. Знаешь, что тебе худеть пора, мне кажется. Так, что делать? Что делать? Что мне делать? Давайте пойдем сейчас. Свет. А вот хорошо взял то, что посмотрел. Может быть, это мне понадобится? Смотря, она так лежит, будто просится куда-то. Ну, бедненькая там лежит. А мне делать нечего. Пойдем сюда. Посмотрим, что у нас тут обитают. Может быть, что-то и найдем. Как раз таки. Так. А, стоп, на верхней полке. Мне пусто, понятно. Я вас всех понял. Так, он что-то говорил про верхние полки. Да не. Куда еще тут можно положить, я понять не могу. Давайте, знаете что, я вот, когда в игру еще зашел, я тут... Вы это не видели? Когда я в игру еще зашел, я увидел там такую типа подсказку. Вот видите? Наверху слева. И давайте я один раз быстренько ее посмотрю. Ребят, я за это очень сильно пожалел. Знаете почему? Потому что эта реклама настолько долго длилась, что за это время конец света наступил. И все такое. Конец света, представляете? Вот за такое время конец света.
Собака стоять. Это... Пошла вон! Что она хочет, эта реклама? Она говорит, иди сюда. Да. Это что? Это скотч? Что-то не понял. Это скотч. Но этот скотч мне куда? Или это не скотч? Я запутался. Может сюда куда-то? Не знаю я, куда этот скотч. Ну, смотри, давайте снова сюда полезем. Посмотрим, что там мы найдем. Залезь внутрь, собака. Куда этот скотч? Так, мы не можем это еще открыть. Что-то я не понял, куда скотч девать. Или это не скотч, а это машина. Типа. Только зачем? Это место тут, в принципе, есть. Нет, что-то я не могу что-то понять. Это что? Это магнит. Это магнит? Такой магнит? Хорошо. Это магнит. А магнит для холодильника вообще-то тоже. Магнит для холодильника. Вроде холодильником что-то не так. Какой я дебил? Ну что может быть с холодильником? Ай, давайте, я не знаю уже, что делать. Еще раз рекламочку или что? Хотя не, мы что, рекламочки? Нет. Реклама не надо, реклама это дело плохое. Вот это что? Мы до туда вообще дойдем хотя бы? Мне интересно. Жалко, отсюда не видно. Давайте, знаете, что я хочу посмотреть сейчас? Смотрите. Врубаем свет. Вот так вот делаем. Вот так вот делаем. Все правильно. И я хочу вот на память посмотреть, что будет. Что будет, если собака меня поймет? Меня собака укусила? Меня собака укусила. Какое право эта собака имеет? Вообще бить меня. Получается, меня собака укусила. А что будет, если я под лестницей спрячусь? Сейчас пойдем с собакой меня. А что ты туда идешь? Так там нечего смотреть, я свет вырубил. Там свет вырубен. Я же говорил, там свет вырубен. А ты меня не слушал. А кого не надо слушать? Пошли. Сейчас снова идем, чтобы собака меня укусила. Давай. Все. Прячемся. Мы должны спрятаться. Должны, все. Сейчас посмотрим, что случится. Мне реально интересно просто. Так. Так, что он делает?
Ты чё, ты по лестнице поднялся? Ну, мне кажется, он бы, типа, взял меня просто под лестницей нашел, скорее всего, тот... выйти. Понятно, не вариант, меня все равно, в принципе, он бы нашел. Ну ладно, всем пока, не забудьте ставить лайк, подписываться на мой канал, еще будут выходить по этой серии игрушечки, мы обязательно ее пройдем. Обязательно, вот я вам слово даю, вот прямо вот даю вам слово, что мы ее пройдем. Ну ладно, всем пока и всем до скорых встреч.